Сегодня канал «Офигенная история» расскажет вам про тот самый день, когда пошел мясной дождь над Кентукки. Подпишитесь и поставьте лайк. В один прекрасный день в Кентукки в 1876 году прошел мясной дождь, и по сегодняшний день никто не может дать объяснение тому, почему это произошло. Миссис Крауч, жена фермера, была не более чем в 40 шагах от своего дома, была занята мыловарением, когда неожиданно обнаружила, что около 11 или 12 часов дня из ниоткуда посреди прекрасного голубого неба пошел дождь из мяса. Крауч вспомнила: когда плоть начала падать, я увидела, как большой кусок упал на землю рядом со мной с треском, похожим на шум. Когда он ударил, Крауч сказала, что самый большой кусок, который она видела, был размером с ее руку и примерно в 2 сантиметра длиной. Это выглядело ужасно, как будто кусок вырвали из горла какого-то животного. Другой кусок, который миссис Крауч увидела, был полукруглой формы и размером примерно полдолларовую монету. Мало того, что шел дождь из мяса, или точнее мясо падало с неба, более того, оно падало несколько минут, что могло быть тревожным зрелищем для любого очевидца. Миссис Крауч и ее муж со страхом наблюдали и восприняли это как послание или предупреждение от Бога. Не было никакого сомнения в том, что на самом деле мясо падало на землю с высоты. Пока сидящие в ужасе смотрели со своего крыльца, их кот выбежал и начал радостно объедаться своей новой любимой закуской – мясным дождем. Когда все закончилось, мясной дождь в Кентукки, как впоследствии стали называть этот инцидент, оставил на территории фермы место площадью 90 на 45 метров, покрытых плотью. Частицы мяса прилипли к заборам и были разбросаны по земле. Как вы можете себе представить, ферма, где мясной дождь мгновенно стал местной сенсацией, сразу притянула к себе пристальное внимание путешественников и любопытствующих. Практически все в городе останавливались у фермы, чтобы увидеть своими глазами, а также попытаться дать объяснение, основанное исключительно на внешнем виде того, что упало с неба. Большинство местных жителей думали, что мясо похоже на говядину, но оно также было очень жирным. Однако они не осмеливались попробовать кусок, потому что боялись положить небесное мясо в рот, как краучевский кот. Но один местный охотник не испугался, попробовав богатый белком осадок. Он пришел к выводу, что это было медвежье мясо. А другой человек, местный мясник, которого не испугала суровая ситуация, осмотрел мясо и тоже попробовал кусок. Он заявил, что на вкус субстанция не похожа на мясо рыбы или мясо птицы и кажется ему бараниной, но запах был необычный. В основном город коллективно решил, что это определенно, и дождь на краучевской ферме точно не из мяса, но жители просто не могли решить, какой именно. Когда никто из дегустаторов не мог определить мясо на вид или вкус, депутат из Сент-Луиса сообщил, что большая часть мяса была отправлена химикам и другим специалистам в различных частях страны, и анализы сделали несколько известных ученых. Одно объяснение, предложенное профессором по имени Джон Л. Смит, заключалось в том, что мясо на самом деле было высушенной лягушачьей икрой, которую ветер подхватил и перенес на ферму Краучей. В журнале под названием «Санитариум» Леопольд Брандис утверждал, что мясной дождь – это не что иное, как гностик старых алхимиков, странная растительная маска, состоящая из полупрозрачных студенистых тел, соединенных вместе угрозой, как трубочки или семенные носители. Что? Я, честно, не знаю, что это значит, и я подозреваю, что Леопольд тоже не знал. Похоже, он просто не хотел думать о возможности дождя из мяса. Несколько других ученых провели дальнейшие эксперименты, которые в основном подтвердили то, что люди уже знали – это мясо. Врач Луисвиллского колледжа
поставил образец над горелкой Бунзена и отметил, что он пахнет отчетливо, как горящая плоть животного или протухшая баранина. Другие исследовали различные образцы и пришли к выводу, что загадочный мясной дождь на самом деле был из тканей легких лошади или человеческого младенца. Что? Итак, на ферме Краучи действительно пролился дождь из мяса, но причиной этого не могло быть послание от Бога, хотя никто также не может быть полностью в этом уверен. Наиболее правдоподобный ответ заключается в том, что мясной дождь в Кентукки был вызван большой стаей конюков, пролетающих над головой. Конюки делают один защитный прием – вызывают в себе рвоту только что съеденной пищи. Это может быть любое животное, и как только конюка вырвет, остальная часть стаи инстинктивно следует его примеру. Шел мясной дождь в Кентукки, и он был нежно-розовым.